П'ятнадцята hey. година е-гей-гей, hey, hey, hey. стартап шоу на М1 розпочинається і продовжується при цьому. І лавіка, і сані, і клавіатура без клавіш, і фейли, і віни Крістіана Бейла. Як перетворити похмурі стіни у під'їзді на витвори мистецтва? Про це поговоримо з нашою гостю, яка вже знаходиться у студії М1. Тож вітаємо буртумасками, <плес> Маріана Деласа, київська художниця, послідовниця тренду Місто своїми руками. Прикрашає креативными малюнками подъезды столичных Хрущевок, Сталинок и панельок. Привет, Марьянка! Привет. Ты скажи, ты начинала изначально со своего парадного? Боюсь, такие шедевры. Начинала я, на самом деле, давно. То есть это не с парадных началось творчество мое. Вот. То есть как художница да, ты... Ну, да, пред... очень давно. А парадное это как бы... Ну, так случилось. Случилось, что... По какой причине случилось? Э, ну, художник... Знаете, художнику всегда есть что делать. Короче, было время и была, была краска. Что в первую очередь ты изменила в подъезде? Что пришлось тебе покрасить? Это было просто желание творца. С У нас были нормальные стены, все было хорошо. Хотелось просто сделать немножко веселее. я сделала там, нарисовала какие-то деревья, хотела нарисовать какую-то живность, но там коты банально, там что-то другое раздражает. Я нарисовала маленьких хрюшек. Вот хрюшки у меня ползали по деревьям, спускались на воздушных шариках маленьких, на подушке, что еще. А как? к Просто... этому отнеслись соседи? Так, очень классно. Такая, Что очень. вы тут занимаетесь вандализмом? Не-не-не. Соседи отнеслись очень хорошо. К нам туда приходят детки, они там играются mm. теперь. Вот. Ну, ну, в общем, все нормально. И Жека Слухай, приходили не благодарить. Слухайте, а благодарить. Слухай, таких а, замолвлений, например, слушайте, а пере, переформуйте, будь ласка, нашу детячую, после всего подъезда. Было и уже давно такие замок. Да. Да. Ну, как бы я на стенах рисую давно, очень. То есть детские комнаты, рестораны, э, ну, в общем, все абсолютно. Что заказчик попросит, так и рисую. А подъезды вот сейчас как-то так просто получилось, что стало популярным. Люди, наверное, начали задумываться то, как в чем и где они живут, стало приятно. -то, то есть к тебе обращается да. и по просьбе перекрасить парадное. Ну, нет, перекрашивать, нет. пусть обращается к строительству. Картины нарисовать. Организовать пространство, какое-нибудь. Идеи общей графикой. Арт-простер. Да, арт-простер. Ух ты. Есть у нас что узнать у наших жителей города, как они относятся к такому арт-пространству и к таким видам а, творческой деятельности художников парадных. Смотрим, что отвечали. Скажи, пожалуйста, какие подъезды у тебя дома? Я живу в частному будинку. Звичайні, в зелений колір. У нас нормальний вхожений під'їзд. Прибиральниця е, миє кожен день. Трохи грязно. Є графіки класні, а є такі, що просто вони безсмислені. Зустрічав якийсь під'їзди на пофарбовані розмальовані. На Троїщині. У мене вдома там дуже багато розмальованих під'їздів. Я сам міг би розмалювати. Я предлагав всі раз графіті. Зазвичай збираюся всі сусіди красити. Зараз планую я вдома весь вірусбувати прапору. Украины. Як ви розумієте, що дійсно усі бажають, щоб їх під'їзди були чистенькими та розфарбованими, але за чийсь кошт. зовсім не свій гаманець? Ось питання: скажи, будь ласка, якщо раптом якась людина хоче перефарбувати, перемалювати, зробити кльовий арт-простір навколо, то скільки це буде коштувати, якщо запросити особисто тебе? Разна може бути стоїмось на самом ділі? Ну потрібно посмотрети просто ринкову стоїмость живопісі або ж графіки услуг художника в інтернеті. Можно поделить там на два, на три, потому что в парадном, когда ты рисуешь, это ответственность гораздо меньше. Там, если ляпочка какая-то на ступеньках или что-то такое, вот, то как бы ну, не спросят. Вот и поэтому я не хочу называть сами, потому что я занижаю сразу планочку для остальных художников. Слушай, а вот мы как раз поинтересовались касательно мнения соседей да вот такого пространства. А что говорит Джек по этому поводу? Жек говорит спасибо. Да. Серьезно. Uh -huh. э, почтальоны, представители Жека, они заходят серьезно. Они когда думают, они когда знают, точнее, что я там работаю в данный момент, они приходят, спрашивают, что тут будет еще, как высоко я буду продлевать свою работу, uh -huh. какая этажность. Все, всем все нравится. Все То хорошо. есть официально не нужно никакие документы для того, чтобы творить и делать, что ты хочешь. Ну, может быть, я не сталкивалась пока с таким. Uh -huh. Вот на улицу я иногда боюсь выходить, милиции боюсь вот, ну, как бы, стрит-арт. Mm -hmm. А в парадных как-то получилось так, что вроде как не нужно. Mm -hmm. Mm -hmm. Совсем скоро, за 55 минут, мы узнаем вообще, какие уже подъезды прикрашены нашим гостью. Сколько их вообще в количестве mm -hmm. и лайфхаки, как бюджетно сделать апгрейд своего парадного. И нас бывает, у нас есть викторина, которая позволит вам забрать с презенты, сюрпризы, подарки из нашей студии, чего на чашка запас И все это разом с нами. Лайка, мистер Сани это наша гостя чекает вас за 55 минут.